Потанцуем? Утопцы и водяная баба. Любимцы. Широкие тяжелые колеса. Фургон торговца. Гнусный же ты. Свернул с дороги на всем ходу. Нехорошо. Ну да, если торговец путешествует по Велину в одиночку, добром это не кончится. Человеческое, артериальное. Он не мог далеко уйти. Куски мяса катаблепоса? Интересно, для какого такого заклинания? Сухое красное из зубарана. Южный склон с привкусом черной смородины и цитрусовых. Жаль. Поврежден, но ничего магического я не чувствую. Хотел бы я знать, как Кейра это объяснит. У тебя сегодня плохой день. Спрятался и ждал помощи. Помощь не пришла. Вот тебе и велен.
Геральт, я как раз Это... Да, с удовольствием. Я достал вещества, которые ты просила. Прекрасно. Теперь можно заняться двойным древесным расхождением. Но сначала... Нагреешь вина с пряностями? Я видел, что было в телеге. Мясо, дорогие вина, зериканские пряности. Ничего магического. Может, скажешь, что ты задумала? Я лучше покажу. Но придется немного подождать. Ты меня заинтриговала. Ладно, я подожду. Тогда брысь на двор. Будешь наряжаться? Позже. Не торопись. Ну, иди, жди перед домом. Благодарю за терпение. Я почти готова. Что это? Если бы я хотел увидеть белых мышек, я бы просто напился. Обрати внимание, я сказала почти. Не мешай. Что случилось с третьей мышью? Вероятность, что это заклинание получится, составляет 66,67%. Я всегда беру на одно больше, на всякий случай. Но куда она... Кейра, может, объяснишь, что происходит? Знаешь сказку о Золушке? И даже реальную историю. Во дворцовом пруду появился Ригер и проглотил принцессу Сендрилу. От нее осталась одна туфелька и... Умоляю, ни слова больше о Ригерах. Вернемся к сказке. Я мечтаю, что в одну волшебную ночь сбегу с этих жутких болот. Добрая крестная мне не нужна, чары я и сама наложу. Но от прекрасного принца я бы не отказалась. И выходит так, что ты единственный достойный кандидат во всем Велине. Итак, что ты скажешь насчет поездки верхом в лунном свете и об ужине? Звучит заманчиво. Я вряд ли смогу отказаться. Но перед отъездом есть еще одно дело. Превратишь тыкву в карету? Нет, превращу наши мерзкие лохмотья во что-нибудь поприличнее. Не кривись. Это просто иллюзия, совсем не больно. А на рассвете все станет, как было. Ну давай, гулять так гулять. Тогда держись. Гвеллаглан! Ну, как тебе? Вырез не слишком скромный? В самый раз. Я могла бы заодно изменить цвет твоих волос. Мне всегда нравились брюнеты. Ну да ладно. На безрыбье и рак рыба. Но все, в путь. Ужин ждет. Последний моет посуду. Эй, Золушка, смотри, шею не сверни. Попробуй догони.
Поздравляю, из тебя бы вышел идеальный жокей. Да, будь я на локоть короче и на пут полегче. Ну да, но тогда бы я тебя не пригласила. Теперь понимаешь, зачем мне понадобились эти субстанции? Говядина с корицей и гвоздикой, жареный каплун с шалотом. Дело того стоило. Тебе налить белого или... Сухого красного. Ну пусть сперва подышит. Вот это да! Не думала, что ты ценитель вин. Думаешь, ведьмаки питаются салом из утопцев и запивают его водой из лужи? Примерно так. Ну ладно, хватит разговоров на пустой желудок, давай есть. Наверное, это обошлось тебе в целое состояние. Может, мне вложиться? Да нет, оставь. Мне на жизнь хватает. Знаешь, 10 яиц там, 3 ощипанных курочки здесь. И вообще мои финансовые дела скоро пойдут в гору. Ладно, заинтриговала. Мы что-то отмечаем? Да, возвращение к жизни. Но не об этом я хотела поговорить. Еще раз спасибо за помощь с башней. Ты был великолепен. Это не первое проклятие, которое я снял. Но одно из самых трудных, верно? На острове такое творилось, как подумаю, меня в дрожь бросает. И лаборатория, надеюсь, ты все там сжег? Клетки, трупы, бумаги? Лабораторию я не уничтожил, если ты об этом. Да и зачем? Если изобретения Александера попадут не в те руки... Хотя... У Коломницы ужасная репутация. Теперь туда никто и не сунется. Может, и беспокоиться не о чем. Извини, я затронула такую мрачную тему во время романтического ужина. Романтического? Я думал, мы здесь как друзья. Друзья. И не только. Но... Твоя сказка, твои правила. Правда? Тогда закрой глаза и досчитай до 10. 1, 2, 3, 4. Ну ладно, хватит. Кира, хочешь поиграть в прятки? Почему нет? Юбка. Похоже, мы играем в салки, а не в прятки. Тем лучше. Не придется возиться с застежками. Жаль, туфли могла бы и не снимать. Ну и куда делась Золушка? Ты меня нашел. Поздравляю. Я могу рассчитывать на награду? У меня ничего нет, но я что-нибудь придумаю. Знаешь, как называется то созвездие в Зерикании? Наверняка как-нибудь с драконом. Нет, у него другое название. Немного неприличное. Давай я шепну его тебе на ушко. Эвганинавр.
Кейра, где... Усыпила меня заклинанием. Значит, она что-то задумала. Башня на Коломнице. Свет в верхнем этаже башни. Ну как? Ты нашла, что искала? Да, спасибо, что спросил. Как себя чувствуешь? Выспался? Зачем тебе эти бумаги? Ну как же? Чтобы продолжить исследования, прерванные трагической смертью ученого. Александр исследовал чуму Катрионы. Я хочу использовать его заметки, чтобы создать лекарство. Или хотя бы вакцину. Ага. Из чисто гуманитарных соображений, да? Нет. Я действую из соображений чисто эгоистических.
Сильные мира сего дорого заплатят за такую панацею. Например, Родовид. Возможно, он даже согласится забыть о моих прошлых связях с ложей. Или ты слишком наивна, или снова пытаешься меня обмануть. О чем это ты? Родовид хочет одного — победить Имгыра. Лекарство против чумы ему не поможет, значит, он либо сожжет тебя на костре, вместе с этими заметками, либо заставит тебя создать новое оружие. Не говори глупости. Заражение нельзя контролировать. Пока нет. Но теоретически все возможно, правда? Теоретически, возможно скрестить таксу с волколаком. У меня нет времени на диспуты, Геральт. Я еду к Родовиду, нравится тебе это или нет? На твоей совести будут сотни, тысячи жизней. Может и так. Но какая разница, примут нильфгаарцы смерть от железа или от долбанных бактерий? Никакой. Разница только в том, что чума может выйти из-под контроля, а меч нет. Заткнись на минуточку и посмотри на меня. Ты видишь эти следы? Меня покусали клопы. Ты понимаешь? У меня тут клопы, Геральт. У меня Кейры Мец, советница короля Фольтеста и члена ложи чародеек. Что бы ты ни сказал, я больше ни дня не останусь на этих болотах. Ни дня. Но если я пересеку Понтер, люди Родовида рано или поздно меня достанут. Значит, придется с ним договариваться. У меня нет выбора, понимаешь? Есть третий выход. Поезжай в Каэр Морхен. Думаешь, там я буду в безопасности? Думаю, да. Если только не выведешь Ламберта из себя. В любом случае, ни Имгыр, ни Родовид тебя там не достанут. Роскоши не жди, но чистые простыни в замке найдутся. Путь не близкий. Но если держаться леса и как-нибудь перейти Пустульские горы, может и получится попасть туда незаметно. Я попробую. Не могу же я тебе отказать. Значит, увидимся в Каэр Морхене? Кровати там без клопов. Ну, почти. Ты меня заинтриговал. До свидания, Геральт. Подожди-ка. Миг на этом свете, что за нею наступает, каждый Мое почтение. самое время. Люди, вот тот, кто будет нас охранять. Не бойтесь. Мы начнем выкликать заблудшие души. Некоторым помочь уже никак не можно.
От таких-то ты и будешь нас охранять. Удержи злых созданий вдалеке, покуда ворожей не закончат дяды. Начинай. Не позволяй нарушить круга, не давай нас в обиду. Мы за жизнь свою в ответе. Краткий миг на этом свете. Что за нею наступает? Каждый сам из нас решает, Предки явятся пред вами. что им в тягость, скажут сами. Нам явите наши лица. Приходите, мы вам рады. Нынче мы справляем дяды. Кто неверным бродит шляхом, мира смертных не покинул. Тех мы легким ясным знаком призываем в середину. Призываем в середину. Ясно слышу, мне не... Ясно слышу, мне не снится, дух в ночи спешит явиться. Пусть огонь пылает жарко, дух явись нам в свете ярком. Скажет дух свою мольбу, мы прочтем его судьбу. Кто ты? Он знает. Мне его прогнать? Нет, Я пришел за тобой, отца-убийца. Сгинь, нечистая сила! Заклинаю тебя светом вечного огня! Прекратите это богохульство! нам же надобно помочь заплутавшим душам. Молчи! Я не потерплю некромантии. Помоги! Отойдите отсюда. Вы прерываете обряд. Эти люди занимаются черной магией и беспокоят умерших. Мы этого не позволим. И понятия не имеешь об их обычаях. Взять его, а людей разогнать! Люди, не трогайтесь с места! Круга не разрывайте! Глушь повсюду, тьма ложится. Что-то будет, что случится? Глушь повсюду, тьма ложится. Что-то будет, что случится? Глушь повсюду, тьма ложится. Что-то будет, что случится? Глушь повсюду. Плохо обернулось, плохо. Беда нам. Кровь запятнала священную землю. Но нельзя прерывать того, что начато. Чем грозит кровопролитие? Круг был осквернен. Сюда сойдутся те, кто жаждет людской крови.
Если боги смилостивятся, их будет не слишком много, и ворожей все закончит. Если хочешь продолжать, я готов. Люди, надобно закончить дяды. Готовьтесь! Призываем, заклинаем, души мы на суд скликаем. Глушь повсюду, тьма ложится. Что-то будет, что случится? Что-то стонет и скребется, чей-то дух к костру несется. Глушь повсюду, тьма ложится. Что-то будет, что случится? Призраки! Святая земля кровью замарана. Не можно ритуал закончить. Люди, спасайтесь! Бегите, кому жизнь дорога! Пропади! Это священная земля! Все пропало. Охотники за колдуньями, должно быть, узнали про дяды у мужиков. Тот призрак, которого они отогнали, был духом твоего отца? Он грозил, что вернется. Думаю, он сдержит слово. Ворожей не боится старого Ямраза. Призрак назвал тебя отцеубийцей. Это так? Да, Если я буду тебе помогать, мне нужно знать все. Почему ты убил отца? ворожей не хочет об этом говорить. Один ты не справишься. Я же вижу, ты боишься. Призрак может получить над тобой власть. Я изгоню его, но мне надо знать, где он похоронен. Скорее всего, его тело не рассыпалось в прах. И это связывает его с миром живых. Ямраз лежит в болоте. Я поищу тело и посмотрю, что можно сделать. Ух ты, у тебя глаза, как у моего котеночка. Дедулечка мне рассказывал, что когда... Снова у него тот же сон. Простокваш! Покажи, чем торг...
Бывай. Говорил тебе. К ворожею сходи. Пусть он молитве какие прочитает. Упаси нас, боги, если тебя в этом самом сне голос в лес заведет. Разбойник на разбойник. Ну что, паскуда? В болоте останки Ямраза неплохо сохранились. Ворожей раскроил ему голову. Чтобы призрак ушел, тело надо сжечь. Помоги мир живых и никогда не возвращайся.
папа была собака, он ее любил. Она съела кусок мяса, он ее убил. И в землю закопал, и надпись написал. Мясо, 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 он его любил. Поп был страшный душегубец и большой глупец. Запечем его с тобою, тут ему конец. Раз, два, три, за огнем выходишь ты. Любопытная считалочка. Ты кто? Иди отсюда. Что же вы делаете одни на болотах? Мы не одни, а с бабушкой. Я спрашиваю, откуда вы тут взялись? Сироты мы. Все? Война ведь? Вот и сироты. Чему тут девиться? Я ищу ведьм с кривоуховых топий. Ты ж сам такой, как ведьма. Ведьм с топий? Нам нельзя на топе. Бабушка не пускает. Как пропал мой брат Зёмка. Бабушка сказала, это все от того, что он пошел в лес и заблудился. Бабушка потом страшно плакала. Может, он еще вернется? На болотах потерялась молодая женщина. У нее серые волосы и шрам на лице. Вы видели такую? Здесь девок нету. А я тебе кто? Какая из тебя девка? У девок сиськи. Точно. Когда по деревне войско шло, на деревне дед кричал: «Ховайте девок по лесам! Пусть солдатню сиськами не пугают, а то беда будет!» Так и говорил. Послушайте, девушка, которую я ищу, попала в беду. Если не хотите помочь мне, помогите хотя бы ей. А ты откуда знаешь, что она тут была? Люди говорят, она попала к ведьмам на болото. Но тут нету ведьм. Тут только лягушки. И ужи. И Васик. Это что за разговоры? Что за поболтушки, я спрашиваю? Сюда никому нельзя. Тут только дети. Мои дети тут могут быть. А ты еще кто такой? Ха, с оружием, как бандит. Кто такой Ивасик? И Васик, карасик, выдал весь квасик, потом целый часик пердел, как дурасик. Ты это что такое говоришь? Бронятся и бронятся. Ничего больше. Сплошная брань. Ты заботишься об этих детях? Это мои внучки. Бабушка наша очень добрая. На ужин будет суп со шкварками. Иногда дети теряются в лесу. Скучаю я по ним. Ты не видел их в лесу? Никто не видел. Я просто с ребятней разговаривал. Я ищу одну девушку. Я была очень красивой девушкой. Носила вот такую косу. Маменька мне плела. И платья у меня были цветами разукрашенные. Ты ее видела? Молодая, с серыми волосами. Это твоя невеста? Дочь. Доченька. Моя милая, добрая доченька и сестра ее. Где-то они сейчас. А может, с ними лихо какое приключилось? Молодая девушка с серыми волосами. Мне надо понять, встречала ты ее или нет. Дети, что смотрите? Идите мыть руки, будем ловить сверчков. Вижу, ничего я от тебя не добьюсь. Так я ничего и не знаю. И Васик точно знает. О чем я его не спрошу, он отвечает: «Погоди, сейчас почешу себе гузные, придумаю». Что это за слово? А ну, живо в хату! Живо в хату! Будешь у меня в углу стоять, и я присмотрю, чтоб стоял как миленький. А ты уходи отсюда! Уходи! Что тут чужому делать? Сюда нельзя входить. Тебе тут нельзя. Я хотел только поговорить с этим мальчиком. Нельзя. Нельзя. Я не буду с тобой разговаривать. Бабушка тебя не любит. А Ивасик придуманный. И
И чужие детей крадут. Скажи мне только, где найти Ивасика? Ивасик придуманный. Уходи, уходи. Почему вы не хотите говорить про Ивасика? Что один из вас знает, то и остальные, ведь так? С Ивасиком только он водится. Они грибов ищут, улиток. А бабушка говорит, что Ивасик придуманный. Вы сами-то Ивасика видели? А то, на вид примерно вот как он. Так почему вы говорите, что он придуманный? Бабушка сказала. А бабушка много знает. Бабушка вас не обижает, не колотит? Никогда. Если мы что плохое сделаем, то она плачет. И боится. Потому что говорит, что нас чужие могут забрать, и мы тогда пропадем. Мальчик, который с Ивасиком водится, должен быть храбрый. Глупый он, а не храбрый. Один раз голой попой на муравейник сел. А с Ивасиком он и правда водится. Не слушает бабушки, бегает в лес. И сидит за это в заперти потом. А еще он улиток ест. Бе! Девушка, которую я спрашивал, в опасности. Помогите мне отвлечь бабушку, а я поговорю с другом Ивасика. Ладно, только услуга за услугу. Поиграй с нами в прятки. А то бабушка не хочет, говорит, у нее кости ломят. Идет. Прячьтесь, а если я вас найду, вы мне поможете поговорить с мальчиком, который знает Ивасика. Думает, нас так легко найти. Он-то, небось, от черных не прятался. Не подглядывай и считай громко все пальцы. И на ногах тоже. 1, 2, 3, 18, 19, 20. Я иду искать. Я тебя вижу. Я тебя нашел. Не прячься. Нечестно. Я всегда выигрываю. Я тебя вижу. Как ты меня углядел? А вот и ты. Ты последняя. Ты жульничал. Пойдем к домику. Я скажу остальным, что я выиграла. Я вас нашел. Теперь держите слово. Помогите мне поговорить с приятелем Ивасика наедине. Как не помочь? Слово есть слово. Бабушка! Бабушка! Ясю шмель в голову укусил! Иди сюда, бабушка!
Не бойся. Я ничего не знаю. Я не причиню тебе вреда. А где бабушка? Она занята. Почему ты так боишься говорить? И не боюсь вовсе. Да боишься, я вижу. Иначе рассказал бы про Ивасика. Боязно мне за Ивасика. Он не приходит больше. Пошли мы раз грибы искать. Я видел его нору, но бабушка на меня накричала. Говорит, чтоб не болтал с чужими, а то потом дети пропадают. И за Ивасика она тоже боится, хоть и говорит, что он придуманный. Я просто хочу поговорить с Ивасиком. Может, он знает больше, чем вы. А ты ему зла не сделаешь. На самом деле он не придуманный. Не сделаю. Ивасик раньше часто прибегал, потому что бабушка любила слушать, как он поет. А когда я грибы собирал, Ивасик сказал, что на болотах видел девку с серыми волосами. Где найти этого твоего Ивасика? Есть такая полянка на краю болот. Там растет дерево, такое странное. Как присмотришься, сразу найдешь. Спасибо тебе. Что тут такое? Кто сказал гузно? Хорошее.